This is a session with Sananda on the afternoon of the 3rd of October in Moscow. Это ченелинг с Санандой 3 октября в Москве. Greetings, dear ones. This is Sananda. Приветствия, дорогие. Это Сананда. It is our extreme privilege to be with you. Это экстремальная привилегия, высочайшая привилегия быть с вами сегодня. Good idea. Let's all take a deep breath. Хорошая идея. Давайте все сделаем глубокий вдох. And just feel the magic of this moment. Просто почувствуйте магию этого мгновения. This is a very special moment. Это очень особенное мгновение. Because you and I are here in this moment. Потому что вы и я, мы здесь в этот момент. And that is a miracle. И это чудо. If you can recognize the miracle. Если вы способны увидеть это чудо. It is a miracle because we are expressions of divine love. Это чудо, поскольку мы являемся выражениями божественной любви. So I've been invited by this channel to speak of unconditional love. Итак, меня канал попросил поговорить о безусловной любви. Since it is a solution to the problems of this world. Поскольку это решение проблемам этого мира. And it is a method out of duality. И это метод вне дуальности. So today we're going to take a journey with you. Поэтому сегодня мы предпримем путешествие вместе с вами. Into the world beyond duality. В мир вне дуальности. It's a simple path. Это простой путь. Though for most a difficult one. Хотя для большинства сложный. Truth is simple. Истина всегда проста. If you come across a path that is hopelessly complex, если вы встречаете путь, который безнадежно сложен, full of labyrinths of confusion, наполненный лабиринтами запутанностей, you can be sure that somewhere between God and the final product, вы можете быть уверены, что где-то посередине между Богом и итоговым результатом some sort of contamination came in. Какой-то вид загрязнения случился. Now we know everything is God, Мы знаем, что все является Богом, including contamination, включая это загрязнение. but we're going to focus on the unconditionally loving aspect of God. Но мы будем фокусироваться на безусловно любящем аспекте Бога. Lately, this channel has been using the sun as an analogy. В последнее время этот канал использовал аналогию солнца. The sun shines on everyone. Солнце светит для всех. It does not discriminate. Оно не дискриминирует. It does not give more light to the righteous than to the sinners. Оно не светит больше света праведным и меньше грешникам. You could say it really doesn't care how well behaved you've been. Можно даже сказать, что ему все равно, насколько хорошо вы себя ведете. And it's as reliable as you can possibly imagine. И при этом оно настолько надежно, насколько вы можете это себе представить. Day after day, year after year, for millions and millions of years. День за днем, год за годом, миллионы и миллионы лет. It shines its light. Оно светит солнце, оно светит свет. Now, sometimes it's foggy or cloudy. Иногда бывает туман или бывают облака. And it seems the sun is not shining. И кажется, что солнце не светит. And sometimes it's night. Иногда бывает ночь. And it seems the sun is not shining. И кажется, что солнце не светит. But the sun is still shining even though you are turned away from it. Но солнце все еще светит, хотя вы отвернулись от него. Or cannot see it through the fog of your own consciousness. Или же не можете видеть его через туман собственного сознания. Or through the dark night of the soul. Или через темную ночь души. That's an interesting expression, dark night of the soul. Это интересное выражение, темная ночь души.
It's so interesting, we might even talk about it. Настолько интересно, что, наверное, стоит поговорить об этом. There's this phrase, it's darkest before the dawn. Есть выражение, что самая темная часть ночи перед рассветом. There's several meanings to that, Есть несколько смыслов этого. but let's talk about one of them for a moment. Но давайте поговорим об одном из них сейчас. When the light first arrives in consciousness, Когда свет впервые проявляется в сознании, it must clear away all the cobwebs, spiderwebs, confusion. Этот свет должен вычистить всю паутину. The spiderwebs of confusion are all the thought systems you have made to replace God's love. Вот эта паутина заблуждений – это все те системы мышления, которые вы создали, чтобы скрыть свет Бога. It is, you could say, the residue from original cause. Можно сказать, что это результат и остаток после первопричины, после первого падения. It is the manifestation of all the different forms of the belief in separation from God. Это манифестация всевозможных форм веры в отделенность от Бога. And the dark night of the soul refers to that moment when the soul seems to be unable to go on. И темная ночь души – это подразумевает тот момент, когда кажется, что душа не способна двигаться дальше. When the soul feels like giving up because the journey has been hard. Когда душа хочет просто все забросить, потому что путь слишком сложен. Yet in most cases this is the moment just before the awakening. Хотя в большинстве случаев это момент ровно до пробуждения. Some of you are in that moment right now. Некоторые из вас находятся в этом моменте прямо сейчас. You can't quite see the light of day, but you know it's coming. Вы не можете еще вполне видеть свет дня, но вы знаете, что он скоро проявится. And what is always the solution? И каково всегда решение? What brings the light of day? Что приносит свет дня? Unconditional love. Безусловная любовь. The more you practice it, the more you realize you already have it. Чем больше вы практикуетесь в ней, тем больше вы осознаете, что она уже есть в вас. The more you realize you already have it, the more brightly it shines forth. Чем больше вы осознаете, что она уже есть в вас, тем ярче она сияет вокруг. In A Course in Miracles, I said, love waits on welcome, not on time. В курсе чудес сказано: любовь ждет приглашения, а не время. Time has no place in love. Для времени нет места в любви. In fact, the beginning of love is the end of time. В действительности начало любви – это завершение времени, Which means the end of duality. то есть завершение дуальности. Duality implies that there is somewhere to go. Дуальность подразумевает, что есть то место, куда можно двигаться. Something to do, something to be. Кем-то быть, что-то делать. But how can you be something other than what you are? Но как вы можете быть чем-то, кроме того, что вы уже есть? We also stated many times in A Course in Miracles, you are as God created you. Мы много раз упоминали в курсе чудес: вы таковы, какими Господь вас создал. This does not imply that you have become less since God created you. Это не подразумевает, что вы стали меньше с тех пор, как Господь создал вас. Nor does it imply that you've become more. Также это не значит, что вы стали больше с тех пор. We know that in linear time it looks like you're becoming more of who you are. Мы знаем, что в линейном времени выглядит так, как будто вы становитесь больше тем, кто вы есть. But from the eternal now moment, how could you be more than you already are? Но с точки зрения вечного мгновения сейчас, как вы можете быть больше, чем то, что вы уже есть? More implies that somewhere in the future you will be whole and complete. Больше означает, что где-то в будущем вы будете целостными и завершенными, совершенными. And yet God has established that you are whole and complete right now. Однако Бог
утвердил, что вы уже целостны и совершенны прямо сейчас. So how could you be more in the future? И как вы можете стать больше в будущем? This implies you are less right now. Это подразумевает, что вы меньше прямо сейчас. Do you see how this thinking keeps you locked in the world of time and space? Вы видите, как это мышление удерживает вас в этом мире времени и пространства? The world of duality is the world of comparison. Мир дуальности – это мир сравнения. Comparing where you are to where you've been. Сравнение, где вы есть, по сравнению с тем, где вы были. Comparing where you are to where you would like to be. Сравнение, где вы есть, по сравнению с тем, где вы хотите оказаться. And this implies that you are not totally accepting this moment right now. И это также подразумевает, что вы не полностью принимаете вот этот момент прямо сейчас. So the way to transcend duality is to accept fully each and every moment. Способ превосхождения дуальности – это принятие полностью каждого мгновения. This is a perfect moment. Это есть совершенное мгновение. It is the only moment there is. Это единственное мгновение, которое существует. Every time you think about another moment, Каждый раз, когда вы думаете о другом моменте, when are you thinking about it? когда вы об этом думаете? Now. Сейчас. It is always now. Всегда сейчас. This channel the other day suggested that someone please show him where it's not now. Несколько дней назад канал задавал вопрос: пожалуйста, покажите мне, когда не сейчас. He likes to talk about that tavern, that bar that says free beer tomorrow. Ему нравится рассказывать эту историю с таверной, в которой написано «бесплатное пиво завтра». The last time we checked, they have not given away any beer. Когда мы уточняли, они ни разу не выдавали бесплатное пиво. Because every day the beer is coming tomorrow. Потому что каждый день пиво будет завтра. And tomorrow never comes. А завтра никогда не приходит. It is an idea. Это идея. Just like yesterday is an idea. Точно так же, как вчера, это тоже идея. And when you are thinking about yesterday or tomorrow, you are doing it right now. И когда вы думаете о вчера или о завтра, вы делаете это сейчас. So now is the only time there is. Поэтому сейчас это единственное время, которое есть. And in this moment right now, you are whole and complete. И в этот момент, прямо сейчас, вы целостны и совершенны. There is nothing you need right now. Нет ничего, в чем вы нуждаетесь прямо сейчас. Need implies a future. Нужда подразумевает будущее. I need something to prepare for the future. Мне нужно что-то, чтобы подготовиться к будущему. But if the future never comes, how could you need something? Но если будущее никогда не приходит, как вы можете нуждаться в чем-то? Take a deep breath, dear ones. Сделайте глубокий вдох, дорогие. See if you can realize right now that you have everything you need. Посмотрите, можете ли вы осознать прямо сейчас, что у вас есть все, что вам нужно? Your body has appetites, you say. У вашего тела есть аппетит, вы можете сказать. It wants something it does not have. Оно хочет чего-то, чего у него нет. But in this very moment, it is what it is. Но конкретно в этот момент оно такое, какое оно есть. Tune into your body this very moment. Настройтесь на свое тело прямо сейчас. Perhaps it will need food according to the clock in several hours. Возможно, ему понадобится еда в соответствии с часами спустя несколько часов. Perhaps it is feeling tired. Возможно, оно чувствует усталость. And so you think it's going to need some sleep in several hours. И вы думаете о том, что ему потребуется сон через несколько часов. But what is it feeling right now? Но что оно чувствует прямо сейчас? If you don't think about the future or the past, what is your body feeling? Если вы не думаете о будущем или о прошлом, что ваше тело чувствует? It is simply feeling what it is feeling.
Оно просто чувствует то, что оно чувствует. Nothing more, nothing less. Ничего больше, ничего меньше. This practice of Zen, which we are doing with you, Эта практика дзен, которую мы сейчас проводим с вами, has a purpose behind it. у нее есть предназначение. It is to get you to accept this moment. И предназначение помочь вам принять этот момент. Not only is it the only moment there is, but it is perfect. Не только то, что есть этот момент, но также то, что оно совершенно. Even if your mind is trying to tell you that it is not perfect. Даже если ваш ум пытается сказать вам, что этот момент несовершенен. But your mind gets caught in illusions. Но ваш ум застревает в иллюзиях. It thinks it is lacking and needs something it does not already have. Ум думает, что ему чего-то не хватает, и он нуждается в чем-то, чего еще пока нет. If your mind could realize it has everything it needs, Если бы ваш ум мог осознать, что у него есть все, что требуется, then it will fall silent. It will go into the moment. в таком случае ум замолчал бы и соединился с моментом сейчас. And you will recognize the perfection of this moment. И вы бы тогда осознали совершенство момента. And you will realize that unconditional love is not something in the future. И вы бы осознали, что безусловная любовь – это не есть что-то из будущего. Or something you once experienced in the past and then somehow you lost it. Или что-то, что вы получили опыт в прошлом и затем потеряли. You will realize it has existed all the time. Вы осознаете, что она присутствовала всегда. But you had simply fallen asleep. Но вы просто заснули. And in your dreams of delusion, you believed you were without unconditional love. И в ваших снах иллюзий вы верили, что безусловной любви нет. Remember when this channel and his spirit guides, the founders, were talking about being asleep in God's loving arms? Помните, как основатели вместе с каналом говорили о том, чтобы спать в любящих объятиях Бога? It's a good way of looking at it. Это хороший способ восприятия этого. Except now it is time to awaken. Кроме того, что сейчас пришло время пробуждаться. Awaken to the unconditional love that you already are. Пробуждаться к безусловной любви, которой вы уже являетесь. It is your birthright. Это ваше право по рождению. You do not have to earn it. Нет необходимости это зарабатывать. You do not have to look for it anywhere. Нет необходимости искать это где-либо. All you have to do is realize it is here now. Все, что требуется, это осознать, что это есть здесь и сейчас. And open to receive it. И открыться принятию этого. Once you receive it into your heart, Как только вы примете это в свое сердце, then you give it to others в этом случае вы делитесь ею с другими, naturally. естественным образом. There is no effort involved in unconditional love. В безусловной любви нет никаких усилий, Except perhaps the effort required to let go of illusions. Усилия требуются лишь, чтобы отпустить иллюзию. When illusions are gone, unconditional love remains. Когда иллюзии ушли, безусловная любовь остается. You simply covered it over with illusions, Вы просто спрятали ее под иллюзиями. like covering the sun with fog and clouds. Точно так же, как солнце иногда прячется за облаками. Do the clouds change the sun? Меняют ли облака солнце? Not at all. Абсолютно нет. Do your illusions change divine love? Меняют ли ваши иллюзии божественную любовь? No. Нет. So take a deep breath and allow our words to gently enter your brain. Пожалуйста, сделайте глубокий вдох и позвольте нашим словам мягко войти в ваше сознание, в ваш разум. Your most holy mind that was created by God. Ваше святое сознание, ваш святой разум, созданный Богом. Rejoice in the fact that you have everything you could possibly need and want. Порадуйтесь тому факту, что у вас есть все, что вы когда-либо
можете желать все, в чем вы когда-либо можете нуждаться. And if you are not experiencing that right now, И если вы не получаете этот опыт прямо сейчас, then you have invited illusions to come into your holy mind. это значит, что вы пригласили иллюзии войти в ваш святой разум. And the biggest illusion of all is that you are not perfect. И самая большая иллюзия заключается в том, что вы несовершенны, That somehow you have been kicked out of the kingdom of heaven. что каким-то образом вы вас вышвырнули из Божественного Царства. You lost your VIP pass. Вы потеряли свою проходку VIP. It was here somewhere a minute ago. Она тут где-то была минуту назад. We're making light of a very serious situation. Мы сейчас облегчаем достаточно сложную ситуацию. Serious because you have forgotten. Серьезную, поскольку вы забыли. When I said the kingdom of heaven is within, that's exactly what I meant. Когда я сказал, что Царствие Божие внутри, именно это я имел в виду. I didn't mean you had to be the righteous Я не имел в виду, что вы должны быть праведными or without sin, или без грехов, or you had to somehow earn it. или нужно это как-то заработать. I meant you have it right now. Я имел в виду, что у вас уже это есть прямо сейчас. You're sitting there and your inheritance papers are right in front of you on the desk. Вы сидите, и ваши документы о наследстве находятся прямо перед вами на столе. Yet you are wandering all around looking for salvation. И вместо этого вы смотрите везде вокруг себя, ища свое спасение. And it is right in front of you. А оно лежит прямо перед вами. Or as some say, it's in your heart. Или, как говорят некоторые, в вашем сердце. The Zen master said, we're going to place God's love in the last place they will ever look for it. Мастер Дзен сказал, мы расположим любовь в последнем месте, где вы будете ее искать. In the heart. В сердце. So you look from the top of the world to the bottom. И вы смотрите снизу вверх весь мир. You look in a distant galaxy. Вы смотрите в далеких галактиках. You look in another person. Вы смотрите на другого человека. In a church. На церковь. In some other dimension. В других измерениях. And you fail to look where it is. Но вы не смотрите туда, где она находится. In your holy heart and holy mind. В вашем святом сердце и в вашем святом разуме. Where it has always existed. Где она всегда существовала. So what is unconditional love? Итак, что есть безусловная любовь? It is the recognition that you are whole and complete. Это осознание того, что вы целостны и совершенны. It is the recognition that God lives, moves, and has His being within you. Это осознание того, что Бог живет, проявляется и двигается внутри вас. It is the recognition that your natural state is love. Это осознание того, что ваше естественное состояние – это любовь. And love asks nothing in return. И любовь не просит ничего взамен. If love is everything, then how can there even be something else? Если любовь – это все, что есть, как может вообще быть что-то еще? So by being yourself, you enter into unconditional love. Поэтому вы входите в безусловную любовь тем, что являетесь собой. Yesterday, the founders reminded you that it's impossible to be separate from God. Вчера основатели напомнили вам, что невозможно быть отделенным от Бога. Therefore, it's impossible to be separate from unconditional love. И таким образом невозможно быть отделенным от безусловной любви. So the steps are very simple. Шаги очень просты. Remember, you are unconditional love. Помните о том, что вы являетесь безусловной любовью. And then allow it to radiate out from the center of your being. И позволяйте ей излучаться из центра вашего существа. Perhaps there is a short period of purification before this dawns on you. Возможен небольшой период очищения, прежде чем это снизойдет на вас.
Perhaps there needs to be a recognition of what unconditional love is not. Возможно, потребуется осознание того, чем безусловная любовь не является. Perhaps you realize you have been giving to others Возможно, вы осознаете, что вы делились с другими and expecting something in return. и ожидали чего-то взамен. If I love my partner enough, then he will love me. Если я достаточно люблю своего партнера, в этом случае он будет любить меня. If I give someone this, I'll get something back. Если я кому-то дам это, то я получу что-то взамен. I'll love him if Я буду любить его, если or when. или когда. This is obviously not unconditional love. Очевидно, что это не безусловная любовь. The word says it all. Само слово говорит все. There are no conditions on it. Нет условий. No fine print at the bottom of the contract. Нет мелкого шрифта внизу контракта. No activation fee. Никакой платы за активацию. No hidden charges. Никаких скрытых платежей. No disclaimers. Никаких дополнительных нюансов. No legal language. Никакого юридического языка. God says He'll love you unconditionally if Господь говорит, Он будет вас любить безусловно, если you're a good little boy or girl. Если ты будешь хорошим маленьким мальчиком или хорошей маленькой девочкой. You say your rosary or your prayers every day, Если ты будешь проговаривать свои розарии или свои молитвы каждый день, etc. и так далее. You all know the way the world views unconditional love. Вы все знаете, как мир видит безусловную любовь. For most, they think of it as something unattainable. Для большинства она воспринимается как что-то недостижимое. Well, that's for the saints and the yogis sitting in the caves. Ну, это для святых и для йогов, которые сидят в пещерах. Surely that's not for me. I'm an ordinary human being. Конечно, это не для меня, я обычный человек. I swore at my wife yesterday, Я вчера кричал на свою жену, cheated at work, обманул на работе, didn't put a coin in the poor person's purse, не положил монетку бедному человеку, ate at Burger King, покушал в Бургер Кинге. Yes, it's good to laugh. Да, хорошо смеяться. Humor is the nectar of the gods. Юмор – это язык богов. So laugh at yourselves. Поэтому смейтесь друг над другом. It is rather absurd when you think about it, Это все абсурдно, если вы подумаете над этим. thinking you are without something that you cannot be without. Думание, что у вас нет чего-то, без чего вы на самом деле не можете быть. Remember that person who puts the glasses up here at the top of their head? Вспомните человека, который очки свои одел вот сюда Now looking everywhere for their glasses. и ищет везде свои очки. It is like that. Вот это так. So you have one task and one task only. У вас есть одно задание, одно только задание. And it is to remember that you have never left unconditional love. И это вспомнить, что вы никогда не покидали безусловной любви. It has never left you. И она никогда не покидала вас. It cannot ever leave you Она не может когда-либо покинуть вас. because you were created in it as it. Потому что вы были созданы в ней, как она. So how can you be what you are not? Как вы можете быть, чем вы не являетесь? Perhaps you can deceive yourself into thinking you are what you are not. Вы можете только обмануть себя и думать, что вы являетесь тем, чем вы не являетесь. Or you are not what you are. Или вы не то, что вы есть. But you set up an impossible situation for yourself. Но вы создаете невозможную ситуацию для себя. So let us review. Позвольте повторить. God created you perfect, Господь создал вас совершенными. and now is the only time there is
Сейчас это единственное время, которое существует. So therefore you are perfect right now. Вы совершенны прямо сейчас. You are a perfect expression of unconditional love right now. Вы совершенное выражение безусловной любви прямо сейчас. So if you are whole and complete right now, Если вы целостны и совершенны прямо сейчас, then where is duality? в таком случае где дуальность? It is an illusion. Это иллюзия. It implies there is something other than perfection. Она подразумевает, что есть что-то, кроме совершенства. We know this belief system has become very elaborate. Мы знаем, что эта система убеждений стала очень распространенной. Not only is there a belief on earth that there is a force that opposes God, Не только на Земле есть убеждение, что есть сила, противостоящая Богу, but this force seems to take on a life of its own. но эта сила также кажется, что живет своей собственной жизнью. You have various names for this imaginary force. У вас есть различные имена для этой воображаемой силы. The devil, Satan, evil. Зло, сатана, дьявол. And perhaps you are looking fearfully under the covers for that devil that's hiding there, waiting to devour you. И, возможно, вы со страхом искали где-то под покровами, где этот дьявол, который прячется. Or you project it onto your leaders. Или вы проецировали его на ваших лидеров. Oh dear, we live under the dark Illuminati's iron fist. О Боже, мы живем под жестким железным кулаком темных иллюминатов. Or it's the Orion's fault, or the Syrians, Это все вина орионцев или сириан, or some other being, such as Lucifer. или других существ, таких как Люцифер. And in your insane belief that you are what you are not, И в вашей сумасшедшей идее, что вы являетесь чем вы не являетесь, you set up all sorts of imaginary enemies. вы создаете всевозможных придуманных врагов, The tax man, налоговых инспекторов, your mother-in-law, свекровь или тещу, your past relationship, прошлые отношения, a past life with past life karma, прошлая жизнь с кармой прошлой жизни etc. и так далее. So being free of duality means being free of these illusions. Быть свободным от дуальности значит быть свободным от этих иллюзий. And forgiveness is the recognition that none of this is real. Прощение – это осознание того, что ничто из этого не является реальным. When you realize that so-and-so did nothing to you, Когда вы осознаете, что тот или этот не сделал ничего с вами, it becomes easy to forgive. становится легко прощать. As it says in A Course in Miracles, you overlook what is not there. Как сказано в курсе чудес, вы не смотрите, вы не видите того, чего нет. You recognize that nobody can hurt you if you are whole and complete. Вы осознаете, что никто не может повредить вам, если вы являетесь целостным и совершенным. And your wholeness and completeness does not depend on what others do or say. И ваша целостность и совершенство не зависит от того, что делают или говорят другие. Perhaps you send love and compassion to someone who calls you stupid. Возможно, вы посылаете любовь и сострадание кому-то, кто называет вас идиотом. They have obviously forgotten who they are, Очевидно, что они тоже забыли, кем они являются. and in their error they have believed that you did something wrong, И в своей ошибке они поверили, что вы сделали что-то неправильно. perhaps that they were hurt by you, Возможно, они почувствовали боль из-за вас. and so in their anger and pain they call you names. И поэтому в своем гневе и боли они могут обзывать вас. So you recognize that they are caught in illusions. И вы осознаете, что они застряли в иллюзии. As we said, it is a call for love. Как мы сказали, это призыв к любви. Every time someone seems to attack you, Каждый раз, когда кажется, что кто-то атакует вас, emotionally, mentally, or otherwise, эмоционально, ментально или еще как-то, it is a call for love. это призыв к любви. That soul is saying, I have forgotten who I am.
Эта душа говорит: я забыла, кто я есть. And in my delusions of littleness, И в моей иллюзии того, что я маленькая, I set you up as an enemy, я вижу тебя врагом. believing that you can attack me and hurt me. Верю, что ты можешь атаковать меня и сделать мне больно. But I need to attack you and hurt you first. И поэтому мне нужно атаковать тебя первым и сделать тебе больно первой. There is only one response to this behavior: Есть только один отклик на такое поведение. unconditional love. Безусловная любовь. So how does unconditional love end duality? Как безусловная любовь завершает дуальность? It offers the recognition that duality does not exist. Она предлагает осознание, что дуальность не существует. There are merely contrasts. Существуют только контрасты. The contrast between an electron and a positron. Разница между электроном и позитроном. The contrast between day and night. Контраст и разница между днем и ночью. The contrast between a light-skinned and a dark-skinned human being. Контраст между светлокожим и темнокожим человеческим существом. The contrast between male and female. Контраст между мужчиной и женщиной. And so as you look at these contrasts, И по мере того, как вы смотрите на эти контрасты, you see great beauty. вы видите огромную красоту. You do not judge what you see. Вы не осуждаете и не оцениваете то, что вы видите. Judgment implies you are separate from God. Осуждение подразумевает, что вы отделены от Бога. All judgment arises from the belief that you are judged by God. Все осуждение происходит из веры в то, что вас осуждает Бог. That there are some souls that are not of God. Что есть души, которые не из Бога. Well, I'm better than that soul because I did my rosary this morning. Ну, я лучше, чем вот эта душа, потому что я прочитал свой розарий этим утром. Or I meditated this morning and he didn't. Или потому что я медитировал сегодня утром, а он нет. I gave to charity and he didn't. Или я поучаствовал в благотворительности, а он нет. Whatever the excuse is. Ну, или какое там оправдание. So anytime there's judgment, there's a belief in separation. Каждый раз, когда возникает осуждение, это вера в отделенность. It must be that way. Может быть только так. Else there would be no judgment. В ином случае не было бы никакого осуждения. How can you judge what is perfect? Как вы можете осуждать то, что совершенно? And if you recognize every soul is perfect, И если вы видите каждую душу как совершенство, then there is no one and nothing to judge. в этом случае нет никого и ничего, что можно осуждать. You can only judge if you believe there is a force that opposes God. Вы можете осуждать только в том случае, если вы верите, что есть сила, противостоящая Богу. Satan is loose in the world today. Сатана активно действует в мире сейчас. He brought rap music, Он создал рэп or Muslims, или мусульман, or bankers, или банкиров, or Dracos, или драконовых, or something else. или что-то еще. Do you see the cost of doing this? Вы видите цену этому? All of a sudden you've forgotten that you are created in the perfect image and likeness of God. Внезапно вы забываете, что вы сами созданы по совершенному образу и подобию Бога. And now you believe you can be assailed, attacked. И теперь вы начинаете думать, что вас может кто-то атаковать, That the taxman can take away your peace of mind. что налоговый инспектор может забрать покой вашего ума. Because he wants little pieces of paper with numbers and presidents on them. Потому что ему нужны маленькие кусочки бумажек с цифрами и физиономиями президентов. And as a powerful, magnificent child of God, И как могущественное дитя Бога, you have somehow fallen asleep, вы каким-то образом умудрились заснуть.
and believe that little pieces of paper with numbers and presidents on them и поверить, что маленькие кусочки бумаги с цифрами и президентами is the source of your happiness. – это источник вашей радости, вашего счастья. Okay, we're keeping this very basic. Хорошо, мы здесь об очень базовых вещах говорим, But sometimes it's necessary to be basic. но иногда очень важно очень просто выражать. Because each and every one of you has forgotten over and over again Потому что каждый из вас забывал снова и снова, that you were created by unconditional love что вы были созданы безусловной любовью, to be unconditional love. чтобы быть безусловной любовью. And so you begin believing in duality. И вы начали верить в дуальность. This channel came up with a definition of evil a while ago. У этого канала появилось определение зла некоторое время назад. It's a state of consciousness where you separate out part of God's creation and judge it as less worthy than another part. Зло – это состояние сознания, когда вы отделяете какую-то часть творения и осуждаете ее как более или менее достойную любви Бога. These people deserve God's love more than these people. Эти люди в большей степени заслуживают любовь Бога, чем эти люди. Or we're God's chosen ones. Или мы избранные Богом. We're special Мы особенные, because we're wearing long robes and a funny hat. потому что мы носим длинные одежды и смешные шапки. Or we pray in a large building with a cupola on top. Или мы молимся в большом здании с куполом на вершине. Or something else. Или что-то еще. And when we look at this world, Когда мы смотрим на этот мир, we see every war and every conflict мы видим каждую войну и каждый конфликт, arising out of judgment. который появляется из осуждения. These people are better than those people. Эти люди лучше, чем те люди. This land is more valuable than that land. Эта земля более ценна, чем вон та земля. This ideology is better than that ideology. Эта идеология лучше, чем та идеология. Is everyone together on this point? Мы здесь все вместе в этом понимании. So how do you transcend duality? Итак, как же превзойти дуальность? The founders had a lot of useful advice this morning. Основатели дали много полезных советов этим утром. We're a little bit more plain and simple than the founders. Мы более просто подходим к этому вопросу, чем основатели. We say embrace unconditional love, Мы говорим, and the rest will take care of itself. примите безусловную любовь, и все остальное произойдет само собой. We know the ego is sitting there scratching its pointy little head, Мы знаем, что эго сидит и чешет свою маленькую голову. How can it be that simple? Как это может быть так просто? There must be a formula. Должна быть какая-то формула. It can't be that easy. Не может быть так легко. The ego is a specialist at making things difficult. Эго – это специалист, как делать вещи сложными. That's what it excels at. Именно в этом оно превосходно реализуется. And of course it's going to make things difficult И, конечно, оно будет делать вещи более сложными. because the ego is the belief in separation. Потому что эго – это и есть вера в отделенность. And believing in separation is a difficult state indeed. А вера в отделенность – это действительно сложное состояние. You must convince yourself that the impossible is true. Вы должны убедить себя в том, что невозможное – это истина. It takes a tremendous amount of energy to fight against the universe. Требуется колоссальное количество энергии, чтобы бороться со Вселенной. It's like the law of gravity. Это как закон гравитации. Have you ever tried to fight the law of gravity? Вы когда-нибудь пытались бороться с законом гравитации? I'm going to jump off this world. Я сейчас спрыгну с этого мира. Now perhaps there is a way to do that, Да, возможно, есть способ сделать это. but it's not by fighting existing laws.
но не через то, чтобы бороться с существующими законами. It's about understanding divine laws, Это через понимание божественных законов. learning to work with them instead of against them. Обучение работать вместе с ними, вместо того, чтобы работать против них. So grace and ease are natural states. Поэтому легкость и грация, гармония – это естественное состояние. If you are struggling in some area of your life, Если вы боретесь в каком-то аспекте своей жизни, you can be assured that you have forgotten the truth. вы можете быть уверены, что вы забыли истину. Somewhere you are believing the lies of the ego. В каком-то моменте вы верите, God demands sacrifice. Господь требует жертв. That's a cornerstone of the ego's belief system. Это один из ключевых камней веры эго. I must give up something I cherish in order to receive God's love. Я должен отдать что-то для меня ценное, для того, чтобы получить божественную любовь. That depends on how attached to illusions you are. Это зависит от того, насколько привязаны вы к иллюзиям. It's an illusion that something outside of you can bring you happiness. Иллюзия – то, что что-то вне вас может принести вам счастье. Happiness comes from within. Счастье приходит изнутри. It can be reflected outside of you. Оно может быть проявлено за пределами вас. If you are radiating unconditional love to everyone in your life, Если вы излучаете безусловную любовь всем в своей жизни, it is very likely they will radiate unconditional love back to you. то очень вероятно, что они будут излучать безусловную любовь вам в ответ. And even if they don't, you keep radiating it anyway. И даже если они этого не делают, вы продолжаете это делать все равно. You're not doing it in order to get it back. Потому что вы делаете это не для того, чтобы получить это назад. But when it comes back to you, you gratefully receive it. Но когда она возвращается, вы с благодарностью принимаете ее. You take it into your heart and cherish it. Вы вбираете ее в свое сердце и цените ее, Because it's coming from God. потому что она приходит от Бога. So we're not saying don't gratefully receive the gifts of others. Поэтому мы не говорим, что не нужно с благодарностью принимать дары других. When you're in unconditional love, you recognize the gifts of others. Когда вы находитесь в состоянии безусловной любви, вы осознаете дары других. You recognize that every soul on earth has a gift. Вы осознаете, что у каждой души на земле есть дары. As one teacher said, every time someone comes to your door, Как говорит один учитель, каждый раз, когда кто-то приходит к вашей двери, imagine it's Jesus. представьте, что это Иисус. How would you treat that soul if he were Jesus? Как бы вы отнеслись к этой душе, если бы это был Иисус? The truth is, he is Jesus. В истине это и есть Иисус. Or an equally valuable human being. Или же настолько же ценное человеческое существо. So if you see everyone as the Christ, Поэтому, если вы видите каждого как Христа, imagine what your life is like. представьте, как бы выглядела ваша жизнь, какой она была бы. It's time to do questions and answers. Сейчас пришло время для ваших вопросов. Оставаться собой и не увлекаться в чужие драмы. How do I stay myself and not get involved in other people's dramas? How do you refrain from involving yourself in the dramas of others? Итак, как воздерживаться и не увлекаться в драмы других людей? It depends on how you love them. Это зависит от того, насколько вы их любите. If they never change, will you love them the way they are? Если они никогда не изменятся, будете ли вы их любить такими, какие они есть? Okay, you feel sad because they're caught in their drama. Хорошо, вы чувствуете печаль, потому что они застряли в своей драме. So you turn that sadness into compassion. И вы превращаете эту печаль в сострадание. You say, I feel sad that this person is locked in a prison of their own making.
Вы говорите, я чувствую грусть от того, что этот человек застрял в собственноручно созданной тюрьме. But I cannot help this soul if I jump into their quagmire, to their quicksand, to their mess. Но я не помогу этому человеку, если я запрыгну в этот бардак. Then there's